В последнее время очень модные а, нетрадиционные виды лечения. Например, лечение музыкой. У нас в Белде появилась целая такая клиника. Давайте туда заглянем. Вот, всего неделя уже вот, сколько побла, но вот, тысяча две, три, нормально. А, доктор, здрасте. Говорят, что своей музыкой творит чудеса. Видите, Вы... чудеса, да, да, да. Что? Скажите, а должен мне ещё снять? Ну, еще минут 15 поглубже засуньте ее, Давайте. Это если вот эти вот друзья лечатся? Говори! Не, ну почему сразу оперить-то, а? Да? Вон, полюбуйтесь, молодой человек ногу музыкой лечит. <связать> ну что, голубчик, у вас совята срослась? Нет, не срослась. Нет? Yeah? Ну, вот так же все тесто накладываешь. Нет, ну, может, тут обязательно, да, да, да. Доктор, скажите, посмотрите, а нормально? Нет, ну, голубчик, это же Киркоров, конечно же, нормально. не могу, гляди. Нет, ну, приведите мне хоть один довод, почему вам не нравится моя клиника. Ну, во-первых, это Ладно. Два довода. Доктор, здрасте. Я вот от наркомании лечился. Так вы мне флэк тушили. С песнями группы Дюна. Ну что, помогло? Помогло. Вот я тебе купать хочу. Видишь, да? Нет, ну самое главное, что помогло. Помогло. Ну вот. Вы, вы представляете, мне вот тут даже вот человек почву вот почту продал, а ко мне ходит на ребенка. Да, все, да, Я такой плохой человек. Тут -ту -ту. у меня 25 чистиков. Вот Не, ну голубчик, ну вы что же, это же Мэрин Мэттон. И уже надо ставить крестик при этом, снимать, да? Ну, ну что? Ой, понял? Тебе Вот после вот этого вот я вас точно покажу. Нет, ну вы какой-то нервный. Людочка, пропишите ему там курс.